Мы сидим на берегу Волчихинского водохранилища вдвоем вместе с Сашкой. Да. Любуемся костром. Костер разгорается. К нам приходила в гости крыса. Инопланетяне прилетали. Прилетали инопланетяне. Сколько, Саня, ты сегодня поймал рыбы? 7. А я 3. Сегодня утро будет. Будет рыба. На батон. У нас черви кончились. Вот такая, блин, рыбалка. Что там у нас с костром? Разгорится сейчас. Во как. Ну сейчас занес тут. Нахуй? Ты загораживаешь. Видишь, я делаю космический обряд вокруг костра. Ом мани падмахум Далай Лама. Ом мани ваджатхара Далай Лама падмахум. Ом.